Сьогодні нашим гостем став відомий український функціонер, український футбольний рефері міжнародного класу, екс е е віце президент Федерації футболу України Сергій Аршакович Татулян. Добрий день, Сергій Аршакович. Доброго дня, шановні радіослухачі, дякую за запрошення, радий вітати всіх болівальників футболу. Як я починав свою кар'єру з часів Радянського Союзу, і прошу надати можливість прийти на мову, яку я судив на протязі багатьох років, Сергій Аршакович, давайте почнемо з спортивної теми, яка для вас вже звична. Що для вас футбол? Ну, для мене футбол це життя, яку я дав майже 50 років. Як ви починали? Я начинал учиться в Институте физкультуры Киевском в 1974 году. В 1978 году я закончил. Потом призвался в ряды Советской Армии футбольный клуб СКА Киев. Играл за, на, на, ну, за СКА Киев, футбольную команду. Потом получилась маленькая травма, и руководители клуба решили оставить меня в команде. А чему вы решили стать судьи? Як це Но это получилось совсем неожиданно. Я когда еще работал с Ивановичем Фоменко вторым тренером в горе Ланчхуте, мы приехали на сборы и судьи попали в пробку, опоздали, все союзные судьи опоздали. Там же был Виктор Зягинцев, бывший футболист донецкого Шахтера и киевского Динамо. Ну и Фоменко подошел к тренеру Ростова и говорит, да у меня есть, говорит, второй тренер, он нам судит, когда мы играем между собой. Ну, я взял Свисток, стал судить. К концу первого тайма они подъезжают, но ну, я уже доволен, что уже приехали судьи. Ну и подходит ко мне Иванов, руководитель их, и говорит, нет, нет, говорит, ты суди, а Звягинцев и Анохин тебе будут помогать. Вы уже тогда поняли, что вы будете судьей ну, в так, так, он и сказал, говорит, ты суди второй тайм, мы ну, дам тебе помощников. Дали мне помощников, я судил второй тайм, и потом они меня подозвали, говорят, ты пересмотри себя. Но мне тогда надо бросать команду мастеров, идти работать детско-юношеский футбол, чтобы становиться арбитром. И Я приїхав в Київ і став працювати в трудових резервах у блохіна отця. Він був керівником трудових резервів. Я був старшим тренером по футболу трудових резервів і почав обслуговувати матчі першої. В, в перший році я відсудив 95 матчів. Я бачив, що ви відсудили 137 тридцять в матчів вишій лізі України та 442 матчі взагалі. Расскажите, будь ласка, какие у вас є памятні, може, матчи, какие-то важки на вашем вашей карьере? Какие это были спорты? Ну, на моей карьере было больше, даже 442 матча. Если взять и обслуживание, когда я начинал первый ставь город и коллективы физкультуры, то матчи 600 будет. Ну, матчи ко всем матчам надо готовиться. Матчи все бывают нелегкими. Надо на них настраиваться. Ну, в высшей лиге был матч, например, Кремень-Кременчук, Шахтер-Донец. Когда Яремченко, работая в Шахтере, пришел в Кремень, ну и он настроил свою команду так, битком стадион, щепки летели, 8 желтых, 3 красные я дал в этой игре. Игра закончилась 0-0. Вопросов с судейству не было. Также были финалы Кубка Украины. Это первый тайм я Черноморец, закончился 0-0, 120 минут и по пенальти обыграл Черноморец. Тоже тяжелый матч. И второй финал Кубка я судил, Не шахтер это, это, напевно, легендарный матч. Это был легендарный матч, в этом матче был момент, я помню, при счете 0-0, когда Зубов-Стланг обыгрывает одного второго игрока, дает передачу в штрафную, отельки нахватают за майку, я ставлю пенальти, а ассистент Звягинцев с Одессы поднимает вне игры. Я отменяю 11-метровый, показываю вне игры. Ни одна команда, никто ко мне даже не подошел. Все было правильно. Ну и потом Шахтер забивает мяч и выигрывает кубок. Да, был президент страны на этой игре, Леонид да, Данилович, Леонид Данилович, Данилович Леонид. Кучма. Да, я после этого матча он сказал, чтобы я получил заслуженного противника физкультуры и спорта Украины. Я знаю, що у вас є нагорода від президента Ющенка третього ступеня, так? Да, да, це в якому мне... році? Це в 2005 році, мені Ющенко вручав у Львові в оперному театрі. Угу. А скажіть, будь ласка, як вам новації суддіство в світовому футболі зараз? Як ви оцінюєте це? Ну, є Вар-систему. Багато... чи… Ви розумієте, що я хочу сказати: з однієї сторони, це добре. А с другой стороны, я бы не сказал, что это хорошо. У судьи меньше ответственности, когда вар. Он может не добежать, он не может, не может неправильно передвигаться по полю, не увидеть момент. А ему подсказали, он пришел и смотрит телевизор. Но это тоже плохо. С другой стороны, Наши арбитры даже как-то с варом обращаются неправильно. Они же не должны. Я смотрел матч как-то в Чернигове, судил судья или не помню кто. Пол тайма простояли возле телевизора. Так зачем задать судейство? В мое время в Советском Союзе арбитры бы смеялись бы. Как вы это сейчас уровень футбольного арбитража в Украине? Какие Почему да на думку вашу він настільки впав за остание роки? Я хочу сказать объективно, я не хочу наговаривать ни на какого руководителя, ни на каких судей что-то говорить о них. Хорошее, плохое. Но вам хочу сказать: с приходом итальянской мафии возглавляемой Калины, которая привез с собой еще Лучана, судейский комитет уничтожен просто. Не знают кто что, на... они им такие тепличные условия создали. У них были сумасшедшие заработная плата, десятки тысяч долларов, проживание в гостиницах хаят, летали чартерами, все оплачивала Федерация футбола. Такое впечатление, что бога привезли какого-то одного и второго, они чувствовали себя как рыба в воде. А Само обучение в судействе никакого не было. Судейство ⁇ это очень нелегкая профессия. Есть судейский комитет, как было вообще при нас раньше, еще мы создавали. Есть ассоциация футбольных арбитров. Я был в должности и главы судейского комитета, и президентом Ассоциации футбольных арбитров. Может быть там один руководитель, другой судейским комитетом, а другой руководит ассоциацией. Это не важно. Но мне приходилось так, что я 4 года проработал главой судейского комитета и где-то 12 лет Ассоциации проработал. Я начну с Ассоциации. Но мы знаем, что судьи на деревьях не растут. Известно. Судей надо Находить, Шукати. находить, и надо обучать. Для этого была Ассоциация футбольных арбитров Украины, которую мы создали с Константином Вихровым в свое время. Я поделил на четыре части страну, юг, запад, север. За один регион, южный, Крым, например, возьмем, Одесса, отвечал Авдыш штуховский за другой регион отвечали Звягинцев, Пьяных. И так все было разделено. И они в своих регионах, областных центрах просматривали свои соревнования и просматривали своих молодых судей. Система працювала. Да. А потом предлагали их мне, в Украинскую ассоциацию. И я проводил сборы. В год-два раза по 50 человек набор был, 25 арбитров, 25 ассистентов, и второй раз 25-50. И проводили сборы двухнедельные, обслуживание матчей, сдавали физподготовку, сдавали теорию. И дальше выносили вердикт, кто остается. Ну, из 100 человек за год, из 2 раза сбора мы проводили, могло остаться человек 8. 4 в поле, 4 на линии, или 5 в поле, 5 на линии. А эти 90%. На следующий год приезжали, где-то дорабатывали. Мы говорили, что хватает, что не хватает. И потом, когда мы этих отбирали после ассоциации, мы этих 8 человек предлагали судейскому комитету, чтобы они их брали на обслуживание коллектива физкультуры и второй лиги. Сергей Аршакович, а кого с э, судей в тот час вы открыли? Какие э, имена церкви? Я много открыл судей, и еще они работают с теми судьями, которые я открывал. Ну, просто они рано провели высшую лигу, высший дивизион. Это и Деревинский, это и Шандер, это и Бал... Гадулян. Балакин, Гадулян. Ну, там много было если всех их пересчитать, большое количество этих Но судей. это майстры свои справы. Да, да. Эти, ну, молодые судьи. У меня была надежда на Балакина, на Шандера. Ну, что-то... Они быстро пошли вверх. Я вам объясню, почему. Потому что судья, который только начинает судить, он должен 2-3 года получить, посудить коллективы физкультуры. 2-3 года вторую лигу. 2-3 года первую лигу. Проходит 8-9 лет, и тогда, если нигде нет замечаний, Тогда он высший дивизион. А сейчас как? Судья подсудил сегодня первенство области, завтра вторую лигу, послезавтра он в высшей лиги. Ну не может быть. Это не УЕФА, не ФИФА. Туда не присылают судей. Туда же присылают уже готовых судей ФИФА, УЕФА. А здесь мы их подготавливаем. Это две разные вещи. Работать руководителем в УЕФА и ФИФА и работать в национальном, э, э, ну, национальной ассоциации. Это две разные вещи. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, хто з українських арбітрів зараз міг би судити топ-рівень футболу світового В даний момент ще рано. Але всі надії у мене були, я повторююся, це на Балакіна і на Шандера. А в чому проблематика, чому українські судді не, не судять матчі світового рівня? Чому? Чому? Лігу чемпіонів Єврокубки престижні. Чому в Польщі судді на, на вищому гатунку вони вже представляють її в матчах фіналах, а Україна до сих пір вона не представлена суддями топ рівня? А, ви мене звиняєте, кстати, але я вам скажу: цей вітаю, б задали в коліні. Чому вони не судять? Вони ж коли прийшли сюди. Они сказали, наши судьи будут все судить топ-матч. Прошло 13 лет. И что? Про меня судили судьи. Мельничук судил Лигу чемпиона. Я судил Кубки УЕФА, Кубки тоже на Лигу Чемпионов. Веремчук судил, был со мной в Швейцарии, в Голландии на сборах. У нас были А сейчас нету, при всем том, что он руководитель УЕФА был. Это хороший вопрос был только не ко мне, а к нему. У вас, у вас 137 матчів вищить. Скажіть, будь ласка, в чому полягає адаптація футбольного судді? Ось ви приїжджаєте на матч футбольний. Як ви готуєтесь? Як ви... У вас може якісь є ритуали перед матчами? Це я думаю, слухачам нашим буде дуже цікаво почути. <кхід> я готуюся круглий рік. физически. Физически Есть у меня матч, нет у меня матч. Я и сейчас в свои 67 лет готовлюсь каждый день. Потому что я себя уважаю. В первую очередь я должен вы, иметь вид нормальный. А как я судил? С утра вставал, бегал кроссы по 5-6-7 километров, ходил, парился, делал массажи. Приезжал на игру, в день игры делал зарядку, отдыхал, отсудил матч. После матча приезжал или вечером самолетом, или утром возвращался поездом, оставил вещи, переодевался, шел в сауну, опять парился, массировался. И так на протяжении 18 лет. Ну, я хочу подякувати від всієї футбольної общини за те, що ви зробили для українського футболу, і мені дуже приємно, що ви сьогодні разом з нами в цій студії. Сергій Аршакович, розкажіть, будь ласка, коли ви працювали в суддівському комітеті українському? Які, яка була на вас? Яка праця була? Що ви робили, і що було зроблено за цей час? За это время работы в судейском комитете, я уже говорил, было сделано очень много. Ряд арбитров обслуживали матчи Лиги чемпионов, ряд арбитров обслуживали матчи отборочного цикла чемпионата мира и Европы, кубки ЕФА, кубки кубков. Это Мельничук, Татулян, Еремчук. Потом пошли Шебек, Гадулян, Шанда. Но судейский комитет – это не простая работа, это не просто бить мяч. Там надо работать. Во-первых, каждый день напряженный день. Идут матчи. Просматриваем, делаем анализ после каждого матча сами. Бывает такое, что есть команды недовольны судейством. У нас еще, кроме этого, исполком федерации принял решение создать экспертную комиссию. У нас ее возглавлял Вихров, куда ходили известные судьи. Ступор, Кобичи, Грысье. Там была человек, экспертная комиссия. Вот здесь и присылает команда пленку. И судья поставил хорошую оценку, например. И инспектор поставил хорошую оценку. А экспортная комиссия видит, что неправильно, там был дан пенал или не Пена, или защитен мяч или не защитен. Значит, дисквалифицировали судью. Могли дисквалифицировать на месяц, на три, на полгода. Могли вообще отказаться. А сейчас такого нет. Сейчас судья отсудил. Никто ничего не знает, какую ему оценку поставили. Раньше как только отсудил, Сразу все в пресу. Сразу все знали оценки суд, за что наказан, на сколько заказа. А сейчас все спрятано, нічого не видно. Но это неправильно. Народ должен видеть и знать оценку судді. Сергій Аршакович, чому дуже багато претензий до суддіства за останній час в українському футболі? Ну, я уже на эту тему говорил, что судьи просто сегодня плохо подготовлены. Почему много э, претензий от тренеров? Тренеры очень засмучены. Роман Григорчук, другие э, люди, они очень часто говорят судейство, судейство, судейство. Я могу сказать одно. Не хочу здесь защищать судей, Ну, каждый тренер, который проигрывает в основном процентов 90, он считает, что судья виноват. Но в этом случае, в сегодняшнем случае, когда высказывается Ротань, Григорчук, Иващенко, потом ряд еще, там где-то 9-8 тренеров, и я видел эти матчи, здесь тренера правы. Во-первых, плохо подготовленные физически. В первую очередь, я вижу, далеко от момента находится. Думаю, что есть вар, они посмотрят вар и назначат пеналь или не, или не назначат. Судьи плохо подготовлены, с ними не ведется никакая работа. Их не собирают. Должны их всех собирать, и судьи, и ассистентов, проводить методическую работу. Ежемесячно надо их вызывать показывать их не матчи, говорить их не ошибки, указывать на это. Работа не ведется, но если сегодня руководитель судейского комитета в Италии по телефону руководит, он даже не знает, кто там судей на матчи назначает, потому что все уже назначают этих судей на эти матчи, может скоро будут и охранники назначать Федерацию футбола. За этим надо следить находиться на месте, жить жизнью судьи, говорить ему, объяснять ему. Ну, нельзя же так руководить, находиться в одной стране, а матчи проходят в другую. Потому есть претензии, правильные претензии есть. Я со многими тренерами здесь согласен, полностью согласен, полностью согласен. И правильно они это говорят. Скажите, будь ласка, чи потрібен зараз в Украине, в такий час, складний военный час, футбол? Та дає футбол украинцам відчувати свою идентичность, свій дух? Ну, поймите, да, тяжелое время военное. Спасибо военным, конечно, что они дают проводить эти матчи. Спасибо нашим хлопцам, которые защищают нас. Да, ну нужно, потому что мы должны как-то выходить и на международный уровень И сборная должна играть С этой стороны нельзя отказаться от футбола Но реконструкцию футбола делать надо От начала до конца Полностью надо все изменить Полностью работу федерации футбола надо изменить Она находится на дне Она уже утонула вся и чем это будет быстрее, тем будет лучше для нашего украинского футбола и для нашей национальной сборной. Сергей Шакович, а чем вы сейчас занимаетесь? Какие у вас проекты? Ну, у меня проект, я каждое утро тренируюсь по полтора-два часа, плаваю, массируюсь. Я, ним... я чтобы в хорошей физической форме. Да, я вот только после тренировки прошел. Занимаюсь бизнес-проектами. Я же раньше еще, в свое время, и 8 лет работал э, коммерческим директором фирмы «Кодак», сейчас в другой структуре коммерческой работы. Так нормально встречаюсь, общаюсь с футбольными людьми, не с футбольными людьми, с, профи и с бизнес бизнесменами разными. Жизнь идет. Скажите, будь ласка, вы бы хотели… Чи є наснага повернутися до судіста, відсудити матч якийсь? Я можу і зараз судити матч, прямо зараз можу судити. Так, як вони зараз судять, я б сидів би на стулі і судив би взагалі на трибуні. Чому? Я от недавно судив матч ветерани, грали, там пригласили мене в область. Ну, ми, я, якщо я в нормальній формі в свої роки ще, бегают, двигаются. я еще знаю, Сережа Шебок тоже судит, ветеранов очень много, хотя он там на 4 года младше меня, ну это не имеет значения. А как вы относитесь, сейчас очень много благодейных матчей входит, где собираются актеры, футболисты, все, и они играют для нашей армии. Как вы относитесь? Это, это очень хороший проект, и если будут приглашения, я всегда... Буду первым в этом ряду стоять. Сергей Аршакович, какие побожания для наших слухачев? Для останут. наших слухачев побожания, чтобы у нас был футбол на высоком уровне, чтобы было мало скандала в футболе, чтобы люди от футбола получали удовольствие. Ну и самое главное, победить эту нечисть. И большой поклон нашим военным за то, что они нас оберегают. Слава Украине! Героям слава. Ну що ж, у нас сьогодні в гостях був відомий, відома людина українського футболу Сергія Шакович Татулян. Я дуже величезне дякую, хочу вам сказати за цю розмову відверту і бажаю, що українському футболу таких людей зараз просто не вистачає. Тому вам всього найкращого, як і в спорті, і в по життю. Це була програма Драйв Перемоги. Ми зустрінемось. Спасибо за приглашение. Рад был вас видеть. Думаю, еще увидимся. Дякую.